Всем привет, ребятки! Приехала ко мне вот такая вот Simjet 4. После ДТП уронили его на эту сторону уронили, левое, правое, в общем, смотря откуда вы смотрите. И такой колокольчик ему как раз ударил вот сюда, оторвало лапку кикстартера, вот ее огрызок. И такой металлический звук пошел в двигателе, такой колокольчик, что-то такое, на коленвал похоже, на какой-то посторонний металлический звук в моторе. Сейчас я вот это все снял, всю трансмиссию завел, и звук пропал, все отлично. Значит, смотрим здесь. Все разобрал, и смотрите, какие подточены два слайдера. Вот этот вот почему-то не подточился один, а вот эти два подточились. Это вот здесь вот так вот стоит. И вот здесь вот так вот начинает, видимо, вот так вот дребезжит. Сейчас мы слайдера поменяем, заодно ролики, они подточены были. Вот они. И все, и звук должен пропасть.